Давай. Не такой уж звонкий мне достался голос, но хотелось очень мир мне посмотреть. И однажды утром в суматошный город я уехал, чтобы песни городские петь. Сам себя считаю городским теперь я. Здесь моя работа, здесь мои друзья. Но все так же ночью снится мне деревня. Отпустить меня не хочет родина моя. Там горячим хлебом пахнет в доме нашем, и бежит куда-то под горой река, и дорогу гуси переходит важно, и во враге шмель мохнатый пьет росу с цветка. Сам себя считаю городским теперь я. Здесь моя работа, здесь мои друзья. Но все так же ночью снится мне деревня. Отпустить меня не хочет родина моя. Там стеной зеленой бор стоит в июле, а зимой равнина вся белым бела. Городские песни целый день пою я, а душа ждет, не дождется, чтобы ночь пришла. Сам себя считаю городским теперь я. Здесь моя работа, здесь мои друзья. Но все так же ночью снится мне деревня. Отпустить меня не хочет родина моя. Там горячим хлебом пахнет в доме нашем, и бежит куда-то под горой река, и дорогу гуси переходят важно, и во враге шмель мохнатый пьет росу с цветка. Лишние две. Ничего. Чтобы не упала крышечка, не посыпалась. Будем тут резьбу подклепали. Где, в этой гайке что закручиваешь? Не, большой. На шпиль. Собираем. На, гравира туда в крайнюю Давай. подсека, гаечки в первый отсек. Ну, я же сам сортировал. Ну, так хорошо. Так. Ну. Так. Гайки у нас, гайки. Вот. Знаешь, когда ты этого ящика типа взял, да все, вообще высыпал полностью. Надо было снять редуктора, что сверху поменяли. Так и там это, он просто внутри уже стоял. Нормально.
Я на ремонте так минимально зацикливаюсь. Хотя, конечно, тоже прикольный ремонт поснимать, но, блин, больше в сезоне. Что, ремонт это? Но ремонт это, блин, самое основное, наверное. Так можешь сказать, типа, это, типа, что-нибудь о проделанной работе. Что? Типа, можешь что-нибудь рассказать о проделанной работе, типа, за эти последние дни. Что? Починили, заварили кожух зернового шнека, поменяли сферу на спирали на шнек, на редукторе этом. Сфера ставится, что сносилась. Звездочку новую, цепь леваторную новую. Заварили, усилили. Будет гуд. Да, Ну, будет люксвакс. все. Тут Сейчас я только эту крышку прикрою верхнюю. Опа. Вот и все.